Привет, я доктор Берг. В этом видео поговорим об анатомии опухолей. У множества женщин бывают фиброиды, и в целом и у мужчин, и у женщин бывают полипы. У кого-то появляются родинки или бородавки. Если вы близко рассмотрите в зеркало свое лицо, то обнаружите всякие мелкие бугорки, которые затем уходят, снова появляются и снова уходят. В организме многое постоянно меняется. В нашем ДНК появляется более 60 тысяч генетических ошибок в каждой клетке ежедневно. И все эти штуки у вас то вырастают, то уменьшаются. Организм постоянно держит эти клетки под контролем, контролирует рост клеток, чтобы они не вышли из-под контроля и не создали опухоли. Сегодня я расскажу, что стоит за этим процессом. Возникновению опухоли, фиброида или полипа предшествует одна интересная вещь. Это низкий уровень кальция. Кальций — главный элемент, контролирующий все сообщение между клетками. У нас есть так называемые кальциевые каналы. Кальций переносит питание и информацию между клетками. Поэтому у многих людей с нехваткой кальция начинаются всевозможные проблемы с избыточным ростом клеток. Но дело не только в нехватке кальция, но и много в чем еще. Но я хотел бы об этом упомянуть, так как весь этот процесс начинается из-за нехватки общения между клетками. Клетки, вот эти плотные соединения прямо под опухолью, теряют контроль, и организм начинает производить все больше и больше клеток в бесконтрольном режиме, и начинает расти опухоль. Так может произойти в том случае, если поверхность вашего тела, внешний слой кожи, ослаблен вот этими другими факторами. Дефицит нутриентов. Сахар. Вы знали, что опухоли, в том числе рак, питаются сахаром? Собственно, они зависят от сахара. Но нам не стоит об этом волноваться, ведь я знаю, что вы сахар не едите. Даже ПЭТ-сканирование, исследование на предмет рака, ищет те клетки, которые потребляют весь сахар в организме. Именно так и находят рак. То есть, отказавшись от сахара, можно заморить голодом раковые клетки. Стресс. Из-за стресса человек становится подвержен различным проблемам с иммунитетом, а также генетическим дефектам. Химикаты. Пестициды, инсектициды, гербициды, химикаты в сигаретах, химикаты в том, что мы едим. Я недавно узнал, что корм, которым кормят многих кур, содержит формальдегид. Вот-вот, и я о том же. Эти химикаты вызывают изменения в вашей ДНК. Они называются мутации. Мутации — это сиюминутные ошибки, накапливаемые в течение жизни, ошибки, выходящие из-под контроля и способные изменять ваш иммунный защитный механизм восстановления ДНК. А теперь мы больше не можем подавлять опухоль, и она бесконтрольно растет. Далее — радиация. Хронические воспаления. Скажем, у вас тяжело протекает менструация каждый месяц. Это подвергает вас большой опасности роста опухолей из-за этого ужасно тяжелого болезненного цикла. На самом деле тут действуют все эти факторы в комплексе, но все начинается с низкого уровня кальция. Так что давайте сначала чуть лучше разберемся с этим кальцием. Видите ли, чтобы транспортировать кальций к тканям, необходим витамин D. Есть даже много исследований, показывающих, что витамин D противодействует раку, просто за счет того, что помогает регулировать кальций. Как это работает? Витамин D увеличивает абсорбцию кальция в кишечнике в 20 раз. Цель в том, чтобы увеличить абсорбцию в тонком кишечнике, чтобы соединяться с определенным белком, и теперь в связке с белком попадать в кровь и разноситься по организму. Просто кальций, например, если принимать карбонат кальция, как в большинстве добавок, он бесполезен, все равно, что съесть камень. Он плохо абсорбируется, не доставляется в ткани. Нужен витамин D для его расщепления и всасывания в кровь. Поэтому витамин D очень-очень важен. Если посмотреть на планету, то в центре будет экватор, там много Солнца. И в этой части планеты очень мало случаев рака. Если взять севернее, где холоднее и Солнца не так много, там заболеваемость раком и прочими опухолями гораздо выше.
Исключение. В Японии у женщин очень мало распространен рак груди. Это потому, что они едят много рыбы, содержащей витамин D, и мясо угря в составе суши. Вы знали, что в угре больше всего витамина D? В 100 граммах почти 5000 международных единиц. Невероятно. Итак, нам нужен витамин D от солнца или из биодобавок. Всегда берите витамин D3. А также нам нужен витамин F. Что это за витамин F? Витамин F — это другое название омега-3 жирных кислот, тех, что в рыбьем жире. Это полиненасыщенные жирные кислоты, или омега-3 жирные кислоты, поэтому рыбий жир тоже полезен против рака, ведь он помогает усваивать кальций. Итак, витамин F доставляет кальций в ткани. Затем витамин К2, у меня есть о нем видео. Витамин К2 доставляет кальций внутрь костей, очищает артерии и помогает мобилизовать кальций по всему организму. Если вы заметили, витамины D3, F и К2 — это все жирорастворимые витамины. Так что нам необходимы жиры для мобилизации кальция. А чего обычно вам советуют избегать? Жиров. Есть еще один витамин, незаменимый для усвоения кальция, который я забыл указать, и это витамин А. Да, и эти витамины, витамин D, витамин А, кроме того, контролируют так называемый процесс дифференциации, то есть того, во что превращаются клетки. То есть, если у вас, например, дефицит витамина А, то у вас грубая кожа, потому что клетки не могут делиться так, как должны. Повторю, эти витамины очень важны для транспортировки макро- и микроэлементов и для защиты от опухолей. Я хотел рассказать еще одну вещь, и это... Клетки опухоли и раковые клетки перехватывают ток крови, потому что им нужна кровь. В некоторых случаях им нужен кислород для питания и роста. Это называется ангиодинез, можете про него погуглить. По сути, это когда кровеносные сосуды начинают питать опухоль или рак, и они начинают бесконтрольно расти. Интересно, что остановить переход опухоли из доброкачественной в злокачественную способны фитонутриенты. Сейчас проводится много исследований фитонутриентов, всех тех крестоцветных, которые вы едите, кейла. Они незаменимы, чтобы блокировать снабжение опухолей и рака кровью. Поэтому фитонутриенты очень полезны против рака. Вот несколько основных моментов, которые касаются опухолей и вашей кожи, если на ней есть мелкие бородавки, и о том, как организм постоянно с ними борется. Очень важно содержать поверхность тела, кожный покров здоровыми с точки зрения вот этих факторов. Надеюсь, я дал вам кое-какое понимание того, почему у кого-то бывают опухоли, а у кого-то нет. Применяйте эту информацию. Увидимся в следующем видео.